Вот как вы можете увидеть, у нас все это замечательно горит. Как вы видите, пламя идет вверх, но так как я нахожусь сейчас у реки, с нее дует ветер, и пламя чуть сносит в сторону. Но в любом случае, вот видите, да, оно поднимается вверх. Вот так вот горит костер. Вот у него уже, я сейчас на расстоянии метра нахожусь. Вот от него такое пламя, что я боюсь, что телефон сплавится. Вот так. Тепло, хорошо, приятно, хрустит все. Аж руку обжигает. Вот я вот руку держу, и по руке аж пламенем дает. Таким фаерболы такие, знаете, как в Mortal Kombat раньше были. Такие как будто отлетают. Вот так. Потом покажу вам чайник кипящий. Вообще приятно будет.